И очень хорошо, то что была возможность приехать и увидеть своих бывших друзей здесь, и с одноклубников. Поэтому с Сергеем Станиславовичем пообщались, Поэтому очень, очень много интересного узнали для себя. И желаем команде стартовать хорошо в сезоне, во втором круге сезона, выступить хорошо. Конечно, сборникам, чтобы проявили себя, и тем футболистам, которые которых мы просматриваем, тоже хорошо начать сезон, проявить себя. И посмотрим уже дальше. многих из них есть шансы попасть в сборную. И сегодня Еремчук так себя проявил, два гола, голева передачи. Вы его еще раньше, Да, я, я, говорил об этом парне. То есть для него он сейчас перешел, вернулся назад в Динамо. Для него сейчас очень важный момент, наверное, в его карьере, в его жизни. Значит, если он будет играть, будет забивать и систематически станет важным игроком для Вьетнама, конечно, мы уже за ним смотрим. Поэтому если он и дальше будет продолжать играть в таком же духе, как он играл в Александрии, мы будем тщательно смотреть, разговаривал с Сидорчуком. Единственное, что он получил травму, поэтому не смог на сыграть сегодня. Но будем надеяться, что она не серьезно В скором будущем появится в обойме киевского «Динамо». Поэтому для нас очень важно, чтобы каждый игрок, сборник, имел игровую практику, имел хорошую физическую форму. конечно же, чтобы не было травм. А динамовские голкиперы у нас сейчас трое на сборе. Может, они могут быть кандидатами на сборную? Знаете, у каждого, у каждого есть шанс, каждый, каждый игрок, выступающий в своих клубах стабильно, показывающий хороший уровень футбола, имеет шанс попасть в сборную. Самое главное, чтобы он проявил себя очень хорошо и стал важным игроком для команды. А потом это уже будет наше решение. Поэтому, как я уже сказал, мы смотрим за всеми, и у каждого есть шанс.